Я родился под мирным небом, победивший фашизм в стране. И стоят обелиски славы в каждом городе, в каждом селе. Книга памяти в красной обложке, перечислены в ней земляки, кто отважно сражался на фронте, но домой не вернулся с войны. День Победы 9 мая. Это скорбный и радостный день. Всех погибших в войну вспоминаем, к обелискам приносим цветы. И редеют ряды ветеранов этой страшной, ужасной войны. Мы с волнением их поздравляем, тех, кто подвиг такой совершил. Спасибо вам, что мы войны не знали, что мы не слышим шума страшных лет, что вы нам жизнь своею жизнью дали. Дай Бог вам ветеран и долгих лет. Своей кровью, своей отвагой вы спасли нашу родину, мать. А сейчас уже правнуки ваши нашу землю идут охранять. Мы клянемся пред памятью павших, что отчизну свою защитим. Унижать и топтать землю нашу никогда никому не дадим.